зубну виставити. Оце временне. Зараз діни постоянно. Я Стівен привіз мене. Мы... За двері викинув і поїхав додому. Сусідній зуб и таки болит. Такий доктор не повезло мені за цим стоматологам, ну, але останній раз. Хотелось у них мост делать отцей. Вот этот зуб, он другого цвета выделяется. Это кроворужский. Так не прям розы брала. Видно, да, что-то не мой зуб. Чересчур белый. Такие сережечки у меня. Сережка 20 долларов. Короче, мне понравился этот камешек. Ну, он какой-то там, дорогие, дорогой Я думаю, ну, я не знаю, как он будет, ну, мне подойдет или нет. Я думаю, я куплю какие-то дешевенькие и поделюсь, нравится ли точно мне. Ну, если нравится, то я буду, значит, искать себе такие серии с натуральными, такими, так называется. Такие же а вон это выевала за 20 долларов и вообще ничего. Я так думаю, уже я похожу, но мне надоедать. Надоедать. Да и не надо мне уйти с натуральным дороги Я одна Стивен подарил такой браслетик. Такой элегантный, правда. И вот такой второй. Тоже подарил. я заказывала. А это он сам выбирал. Светская леди. Светская леди. Сейчас сделаю зубик. Скупимся, куплю себе суши. С этим вечером буду делать ребрышки. Хочу ребрышки с картошкой стушить. Прям так хочется сильно их. Много Не свиные, а говяжьи. Ну ничего, да? же ребра. Я еще просто Такие подарки у меня. Подарков много, потому что 7 июля было три года, как я приехала в Америку. Стивен всегда отмечали. Мы ну, вчера в ресторан пойти все ночь. Ну как он это забронировал место, какой-то ресторан. Якісь мишки, марокормики, отак от називається, мишки, марокормики, отаке от смішне названня. А вчора плохо себе чувствовав, прям очень плохо, очень плохо. Я Він вистіла, я не поїду. Давай перенесем торжество, ну, торжество. Пожарати вкусно. торжество, перенесем його на, этот... на виходне. это спиленный зуб причем врача не продай Гинапру не туда эту коронку. я ж так таки ездила в лабораторию чтобы цвет э, это подобрали думаю как это будет происходить а вот и просто, короче, на очки одел такие увеличительные. И они прилаживали, прилаживали ну, образцы. Она выбрала мой. Сестра у ну, судьи хорошие. Это хорошая сестра. Вот, и она говорит, у тебя там такая специфика под микроскопом вот эти у нас. Что там, как там объяснил, кальцинат так ложится такая особенность что такие полосочки есть беленькие говорит хочешь мы тебе сделаем зуб вот такой точно с таким кальцинатом чтобы ну, имитация под твой ну давай же делай блять а ты так соседний так и болеть. Мне доктор говорил, я тебе сейчас вот этот вылечу, и этот перестанет болеть. Тусракель. Не перестало болить. Ну він не болить. Он так по тебе не болит. Болить, когда я немножечко нажимаю на него. Так, раз, раз, и я чувствую, что это неприятность такая. Видите, как ну, спилю, да как у вас состояние. Це ще нормально, це ще не дуже спилено. Там ще надоїли мої зуби. Нічого мені сьогодні не полегчило, мені так плохо було. Так плохо було. Я... Короче, так ночью просыпаюсь, не сплю. Вообще полностью не сплю. Просто лежу и все. И, ну, получается, недосып ужасный. Он скопился у меня. Несколько ночей подряд я, я не сплю, я не сплю, я не сплю. Днем я спать совершенно не могу. Сейчас напишет Да днем поспы. Так бы я днем спала, то хиба -то, была такая проблемой. Днем я не можу заснути. От такої, от така в мене ебанутая, організм, я Сама на себе злая, не можу уснути. Я, я можу... А вот он злая, медсестра. Оце у нього була в поза прошлый раз. Зле, таке мале, зле. І що, і. І, і коротше, накопилась, усталость, і прям, блядь, плохо було. Прям енергії немає і все. А таке вчитлення, будто бы організм. я не знаю, отравленный чем-то. Ничего, сегодня ночью хорошо поспала. Я выпила маленькую таблеточку этого снотворного. Но я на люблю... ну, это уже в крайний случай я его принимаю. Снотворный уже пипец как в крайний случай. Вот он у меня был уже. Я трошки дольше поспала, чем обычно. Вот там в 5, 4, в 5, а в 6 проснулась. І ночью всього два рази просыпалась, але я знову уснула. девочки. Інтерісна така інформація. Що сказати? Та оце ж не було в мене відео. Це ж день незалежності був Америки. І до нас гості приходили українці. Ми так хорошо время провели. Молоді люди. Вот. И мы, короче, очень классно провели время, я не знаю. так, так быстро время прошло, мы так беседовали, беседовали. Стивен на что сейчас расскажу. Буду сняться, я потом говорю, что я не сняла, чтобы так вот рассказываю и вставить, показать. И сделав такие сэндвичи из курицы. Салат с капустой бутербродики были. Выпили по бутылке пива какого-то. На Жигулевской пиво похоже. Стивен купил тоже. Девочки, интересно. С кем она была? На иноземной море. Что нас? скучают. Вот им и Индус. Короче, он индус. И он был тут все уши волосы растут. И видно, что у них вот так брыли. Ну, прям не то, что наш мужику мужиков отсюда, а у него прям вот так вот за кругом вот. А, вот здесь провели хорошо время. То есть все. нас, нас так И мне кажется, не заметили, что час пролетив, И мы не заметили. Беседовали. Не знаю, как все. Чем уже то, что я соскучилась, знаете, по живому общению, что можно было, ну, на английский, а на, на суржиковском своем. ля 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 ля, -ля. О, приятно было. Кино. А, потом поехали на другой день, купили мне новые джинсики и шортики вот эти я купила. Новые. Шортики себе купила. Я в розовых трусах. Кому интересно. Классно. Чуть -чуть. Поехали в это целенаправленно в American Eagle. Я знала, какие, какие штаны мне надо и какие мне шорты надо. Штаны точно такие, как у меня есть, у меня там чуть-чуть, короче, вымазалась и инвестируется пятнышко. Я говорю, надо новый и, наверное, на размерчик больше. И шорты у меня такие сами есть, только взяла на размерчик больше. Цвет трошки другенький. И джинсы такие, момы. Так ну, пофиг мне, что они не модные. Мне они нравятся, мне они идут по моей фигуре. У меня еще одни есть такие палацу, вот тоже я их люблю. Ну, от них устаешь, в одних и те джинсах. не на занятия. А у тебя мама я люблю. Мне нравится, как они на моей фигуре квадратной. Оно как-то округляет, делает ее больше женской. Я к размышлению. Давно не балакала да? на камеру. Все. Это зубик как свой. Ой, цвет мешает. Черешеньки. Одни. Черешеньки. Другие. Пучок петрушки. Один большой синенький. Что я буду делать с синеньким? Я его запечу в духовке. Вытащу мякоть. Добавлю в эту мякоть. Почавлю ее. Ножиком порубаю. Добавлю йогурт чесночок, петрушечки. И будет так она, вот такая, такая буду, я не знаю, что это будет. На хлебчик маза такая и есть. Я взяла йогурта. На один вот этот баклажанчик я кладу один вот этот йогурт. 150 грамм. Чесночок. Вот так и хлеб взяла. Хлеб взяла, потому что хлеб нужен. Я буду делать сегодня ребрышки говяжьи с картошкой. Их, и, планирую там такую юшечку оставить, знаете, чтобы хлебчик туда макать и есть. Так, тушеная, да? Тушеная картошка с мясом, с ребрышками. Вот такие. Это вино в, в мясо. Я могу показывать. И вот такие перчики взяла. Надеюсь, что они не горькие. Помните, я купила, а они были очень горькие. Это микрофон. Написано Белафайн. Файн свит, ну значит, они это. Хочу их начинить. Одни суши для валющей и другие суши для валющей. Ну все. Зубик сделала. Вот эти суши с каким-то таким вот странным рисом, темным. Ну, наверное, дикий типа чешу. И мне он и так понравился. Крем чиз ролл, салмон. браун рис. Не знаю, просто написали коричневый рис. Блин, ну он такой вкусный. Прям сам рис вкусный. Я уже породился. Дуже вкусный. Вот этот рис вообще, я не знаю, он какой-то жирненький. Классный, он на перловку похоже. Вот такие суши. Но я уже их не хочу, будьте добры. Угу. Валера, на более жрать, да? С новым зубиком, надо поесть-то. Казала кофе не пить. Так я уже не буду сегодня кофе пить. Два часа не пить кофе. Ну что им не надо пить кофе?